было тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою свой край неведомый — война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветер, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.